русская душа, она причина тому, что и за праздничным столом вдруг кто-то запоет с такой кручиной, что все веселье вдруг пойдет на слом. Душа, душа, источник непокоя. Бей, не убьешь, а тронь и заболит. И кто-то заблестит слезой скупою, а кто-то вдруг расплачется навзрыд. Россия, шире глубь неодолима. Я жив тебе, но я в тебе тону. Никто в стране людей необъяснимых не может объяснить свою страну, где безысходность души рвет нас части, но сладко этой горечью дышать. А может быть, по-русски это счастье, когда болит и мается душа. Конечно, для Василия Михайловича счастьем была именно русская песня. Мы уже много сегодня говорили о том, каким он был. Но давайте все-таки, наверное, послушаем не только родных, но и односельчан. Слово о Василии Михайловиче, ну, наверное, начнет у нас Николай Анатольевич Роймов, один из его друзей, и, может быть, кто-то по желанию продолжит, пожалуйста. Говорят, выбирать товарища лучше себя. Я был товарищ. Выбирать мне его не приходилось почему-то. Как он только с Москвы приедет, так ко мне бежит. Просидим мы до первых петухов там с ним, прокукрекаем. Если еще гармошки нету. Ну, а если гармошка есть, значит, до морковки на загороде. Часто он приезжал ко мне, сразу ко мне сюда. Простая была его душа, хотя, наверное, 4 года старше меня, но мы были между собой как будто братья. У меня брата нет, у него есть, у меня нет. Он мне вместо брата был. К сожалению, стал его живого. Думал, закончилась эта песня. Но вы продолжаете ее. Спасибо вам за это. Спасибо за то, что вы не забываете память моего. Может быть, у кого-то есть еще желание сказать о Василии Михайловиче? Или появится потом? Ну, если такое желание появится, то микрофон, конечно, вам дадим. И споет нам сейчас тоже односельчане, жители родного Василию Михайловичу Кинаречья. Вокальная группа «Подружки». Песня из сборника Василия Истомина «Вон ко мне идем». Вон ко мне, то сюда, родима мамоника, да идем. И ой, как и только ты приди ко мне, ой, родима мамоника, да сюда. Ты приди ко сюда, родима мамоника, да сюда. И ой, как и только погляди, коты, ой, да на несчастную дочку на меня. Погляди, коты, да на несчастную дочку на меня. И ой, как и только, как я маюсь, ой, да по чужим и по людям и доживу. Русская народная песня «Ой, вставала я ранёшенька» исполняет Колосова Варвара. Ой, вставала я ранёшенька, да улыбалась серёшенька. Ой, лидлик, калинка моя, в саду ягода, малинка моя,
Надевала черевички на басу, догнала свою корову на росу. Ой, Лидли, калинка моя, в саду ягода малинка моя. Я гнала свою корову на росу, повстречался мне медведь во лесу. Ой, Лидли, калинка моя, в саду ягода малинка моя. Я медведя испугалась, а в чистые кусты бросалась. Ой, Лидли, калинка моя, в саду ягода малинка моя. Ты, медведюшка, батюшка, да ты не тронь мою коровушку. Ой, Лидли, калинка моя, в саду ягода малинка моя. Да ты не тронь мою коровушку, да не губи мою головушку. Ой, Лидли, калинка моя, в саду ягода малинка моя. Я коровушку доить буду, малых детушек поить буду. Ой, Лидли, калинка моя, в саду ягода малинка моя. Ох, мать моя, матушка, ты зачем меня на свет родила? Ой, Лидли, калинка моя, в саду ягода малинка моя. Ух, ты умную, талантливую, чернобровую, догадливую. Ой, Лидли, калинка моя, в саду ягода малинка моя.